Я рада приветствовать вас на своем канале. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что стучит? Партнерские отношения, близкие к сердцу. Что гремит? Деньги, командная работа. Первые успехи в сотрудничестве. На пороге стоит. Что на пороге стоит? Праздник у вас на пороге стоит. Это заслуженный результат. Гармония, процветание, стабильность и безопасность. Что вот здесь вот, да? Давайте посмотрим, раскроем. О чем здесь партнерские отношения? Кто-то пишет вам. Кто-то пишет. Что пишешь там? Что пишешь? Здесь какой-то человек хочет завершить конфликт. Да.